И она так на меня смотрит. Ой, кызым, кыргызча сөйлескенсиң го. Ой, жакшы кыз экенсиң. Благодаря вам я получил сегодня 5. Это моя первая 5. Надо сделать так, чтобы было модно учить киргизский язык. Я вот к этому стремлюсь. Саламатсызбы, Татьяна. Саламатсызбы. Мен дагы. Как вы понимаете, сегодня у нас необычный выпуск. Главная героиня у нас сегодня Татьяна, педагог по кыргызскому языку. Первый вопрос хочу, конечно, вам задать, такой личный. Поделитесь собственным опытом изучения кыргызского языка. Я так понимаю, наверняка у вас он сначала был на бытовом уровне, но вы потом решили развивать этот навык и заниматься им профессионально. Да, вы совершенно правы. Изначально я его не учила. Росла я в городе Ош и ходила в интернациональный садик. До 2 лет я вообще не говорила. И с 2 лет начала говорить на 3 языках, в том числе и на киргизском. Это было, конечно, для моих родителей очень удивительно. И в школе потом в последующем как-то вот пошло развитие. Спасибо моей учительнице Нурджан Абдураимовне, она привила мне любовь к кыргызскому языку. Возила меня по школам, я пела на киргизском, мне так это все нравилось, было интересно. И, естественно, то, что я жила в этой среде, как-то и не замечая этого всего, была погружена в эту культуру. И язык сам по себе как-то был во мне уже. То есть вы свободно общались со сверстниками уже с какого возраста на кыргызском? С 2 лет. С 2 лет, да? 2 лет. Ну да, это были бытовые моменты, как вы говорите, не было литературного прям такого, конечно, изучения. Это я впоследствии уже, когда начала преподавать, ну, чуть-чуть раньше, естественно, я начала изучать литературу, дополнительные какие-то моменты. Образование у вас филологическое связано с кыргызской филологией? Оно не было связано, но как-то всю жизнь меня преследуют такие моменты, когда мне приходилось постоянно переводить. Это были одноклассники, это были мои сокурсники в дальнейшем, и все время вот эта вот практика. И я пришла к выводу, что да, это мое. Здорово. А вот реакция людей, которые никак не ожидают, что вы заговорите вдруг на кыргызском языке, вот где-то в супермаркете или где-то среди друзей вы начинаете говорить на кыргызском языке. Какая у них первая реакция? Ой, это вообще отдельная история, на самом деле, хороший вопрос. У меня был такой момент, когда я обратилась к женщине с какой-то просьбой, ну, она киргизская, я, соответственно, на киргизском языке к ней обратилась, и она так на меня смотрит. Ой, кызым, кыргызча сөйлескенсиң го. Ой, жакшы кыз экенсиң сразу. Я говорю, у вас параметры определения хорошести это то, что я говорю на киргизском? Ну-ка, да. Это было для меня интересно. Да, люди на самом деле удивляются, хотя для меня это как-то обычно, ну, само собой разумеющееся. Но нас так воспитывали, как-то мы росли и обращались к людям на их языке. Это было уже на автоматизме каком-то, без какого-то предварительного. А по жизни вам кыргызский язык он помогает не брать профессиональную Да, сферу? да, на том же базаре, скажем так, да. Скидку? Да, когда скажешь что-то. И вообще, когда хочешь расположить к себе человека, конечно, пользуешься этими моментами. С какими сложностями вы столкнулись в процессе изучения кыргызского языка? Возможно, есть какие-то истории, казусные моменты, которые вам запомнились? Таких больших трудностей у меня не было, так как я росла в этой среде. Но были моменты, когда я уже начала преподавать. Мне не хватало литературы, более такой подробной и доступной, потому что в основном литература вся у нас для продолжающих. Те, кто учат с нуля, конечно, тяжеловато в этом плане. А истории, ну, были такие истории, я часто летаю в Ош, и в маршрутках очень любят обсудить. И когда ты едешь и слушаешь о себе, так интересно, были такие моменты, когда девушки там обсуждали твой внешний вид, допустим, или что-то в этом роде. И ты стоишь молча и слушаешь, думаешь, как интересно. И не подаешь виду, что ты вообще знаешь язык, да? А вот вы говорите, что столкнулись с такой проблемой, что не было литературы.
Да. Вот именно для человека с начинающим уровнем, таким, с бытовым, больше для продолжающих, да? А как вы справились с этим? То есть искали для себя какие-то дополнительных местах, может быть, у знакомых? Я пришла к выводу, что буду сама составлять программу. Да, я пишу авторскую программу, но она у меня идет еще не полная, я еще в процессе. В общем, у меня есть такая мечта сделать платформу именно для изучения кыргызского языка, чтобы это были не просто слова, которые мы учим, допустим, вот выучили вы 5 слов и все, там на сегодня хватит, а чтобы это было именно с погружением в культуру. Алды, алды, ак бөбөк, ак бешикке жат бөбөк, кунан койду сой бөбөк, куйругуна той бөбөк. Алды, алды бөбөгүм, алды бөбөм ыйлаба, менин жаным кыйнаба, атаң тойго кетиптир, аккиси толгон эт келет. Алды, алды бөбөгүм. Татьяна, расскажите, пожалуйста, о своих учениках. Как давно вы с ними занимаетесь и вообще как долго преподаете кыргызский язык? Ну, у меня были и взрослые, и дети, также даже киргизы, потому что сейчас очень много современных, которые не знают языка, живут в России, там бывают, да, и приезжают уже, а в школе требуют, соответственно, язык. Ученики, ну, изначально у меня было такое, что я преподавала русский язык для киргизов и узбеков. Вот. А потом уже сейчас перешла в обратную стезю, когда детки мои пришли со школы и сказали: мам, это очень тяжело, мы ничего не понимаем, я поняла, что надо заняться преподаванием. Вот был момент, у меня была такая задача, детки, уже получив негативный опыт изучения языка, категорически не хотели его изучать. Передо мной была поставлена задача, чтобы они полюбили язык. Мне это удалось, я очень счастлива. В интерактивной форме. Все в интерактивной форме. Что для вас счастье, скажите, вот, в процессе преподавания? Какой момент? Ну да, как для любого педагога, конечно же, когда ребенок приносит первую 5 и говорит: благодаря вам я получил сегодня 5, это моя первая 5, там, и так далее. И начинает говорить какие-то фразы уже, естественно, ты такой счастливый. И они спрашивают: что вам подарить? Я говорю: подари мне свои знания, говорю, хорошие оценки, то, что ты заработаешь. Да, это большое счастье на самом деле для педагога, это заслуга, что не зря все это. А почему кыргызский язык сложно освоить в школе? Во-первых, изначально нужно прививать любовь к языку, сделать его модным. Сейчас это очень модно делать что-то модным, да? Сейчас модно учить английский язык, да? Надо сделать так, чтобы было модно учить киргизский язык. Я вот к этому стремлюсь, внедряя к деткам, да, своим. Ну, тяжело, потому что нет литературы доступной. Именно такой, чтобы она была подробная, интересная, может быть. Хотя я смотрела, уже сейчас есть много книг красочных таких, и сказки пишут на киргизском языке, да, очень интересные, но они недоступны в денежном, не каждому по карману. Там цены, конечно, уже такие. У меня тоже были трудности, когда я сначала шла по программе, я поняла, что детям неинтересно. Они просто, выполняли, писали, что-то учили, но это было так, вот в обязаловку. И потом я начала проводить уроки в интерактивной форме. Я распечатываю картинки, чтобы это была и визуализация. На обратной стороне у меня там подписаны они, как они называются, да. И мы играем в интерактивной форме, и тогда детям интересно на самом деле. Не только детям, даже взрослым. Что вы можете посоветовать людям, которые хотят выучить кыргызский язык? Неважно, дети это или взрослые. Первый мой совет: не бойтесь, погружайтесь в культуру, учите язык. На самом деле он очень интересный, очень богатый. Очень много аспектов, в которых можно почерпнуть много информации. Традиции, эпосы. Погружайтесь в него полностью с головой и учите, не бойтесь. Главное не бояться и не ставить себе преграду того, что
я не люблю там, или я не смогу. Непосредственно, да, чтобы выучить язык, на мой взгляд, нужно погружаться в саму среду, в саму культуру. Также вот иностранцы к нам приезжают, почему они живут в горах, в юртах, да, они погружаются в культуру, они изучают язык. Вот у меня очень много есть знакомых, которые американцы, но они знают киргизский язык отлично. Да, им это интересно, потому что они именно непосредственно в обычаях, в традициях погружены в этот момент. Ну, моя первая песня школьная еще «Комусчу», я ее обожала, она была такая легкая. Я уже, наверное, ее не вспомню. «Комусчу, комусчу, чертип хочу комусту, избересің жүріп, биік шығар тобушту». И так далее. Сынған бұлылған барқан, ушыл сонан гүлөрдү аюккан жандар таң алган.